Еременко Игорь Леонидович, академик Российской академии наук, лауреат государственной премии Российской Федерации по науке и технике. Ну, сегодня, конечно, мы получили колоссальное удовольствие, общаясь с Виктором Ивановичем Петриком. Увидели много интересного, кое-что для нас непонятное, кое-что, так сказать, мы как-то себе... Today we enjoyed talking with Victor Petrik. He saw many interesting things. Sometimes were incomprehensible. Some things that we ourselves could imagine in terms of nanotechnology. The prospects are great, in my opinion. Перспективы здесь огромные, на мой взгляд. Ну, как химику, который занимается молекулярными нанотехнологиями, мне очень-очень понравилась блестящая идея. I really thought that it was brilliant, the idea of the division of platinum metals using triphosphine. What a great idea, and it works well. And the frequency with which these metals are obtained quantitatively is simply astonishing. And I believe that such developments in our country should not just be welcomed, they should be immediately implemented. Разработки в нашей стране должны не просто приветствоваться, они должны моментально реализовываться. Это мой взгляд профессионала, если, так сказать, вы позволите. Ну и, конечно, вот эти углеродные... Of course, these carbon materials, when it comes to graphens, have stunning effects. The prospects are enormous, and especially in the energy sector. And given that the resources of hydrocarbon raw materials in the world is limited, and sooner or later will run out, here I think about the possibility of applications and research. Эта вещь ограничена, и мы прекрасно понимаем, что когда-то они кончатся. Здесь, на мой взгляд, неисчерпаемые совершенно возможности как приложения, ну, так и исследования, естественно. Последний раз я говорил, тут, конечно, все дело, как я представляю себе, в материалах, потому что графен в таком виде пока еще никто в мире не получил. It's the material, because nobody has received graphene in such a way. And by our own eyes, these plates were made. A battery and no limitations of time when it stopped working. It is almost eternal, taking into account, of course, any mechanical damage. If 1 kilowatt can receive a battery quite easily, it's a treasure. Quite simply a treasure in our country. Скажем, механические какие-то повреждения, это нужно понимать. А здесь, если 1 киловатт можно получать батареи совершенно спокойно, с мощностью в 1 киловатт энергии, это просто, это не просто находка, это клад. They need to put up a monument to Victor. I think this is an ingenious discovery. Of course, you need to understand the physical meaning of all this. And here we are trying to provide all this. It is clear that these things are not done overnight. It's important to count, to try an experiment, but this is the area of technicians. Нужно понять физический смысл всего этого. И вот сегодня здесь 5 академиков и 1 член-корреспондент пытались как-то это дело все для себя представить. Ну, понятно, что просто так в одночасье это не делается. Нужно, может быть, посчитать какие-то вещи, может быть, так сказать, что-то померить, может быть, что-то, так сказать, как провести какие-то эксперименты. Но я думаю, что это уже дело техники довести до ума. Главный открыт эффект, и эффект, который реально работает. The main idea is to find a result, which really works. Not only to make a specific product, which allows you to show how you can do such power sources. Делать вот такие источники тока. Ну и последний вопрос, пару слов просто про Виктора Ивановича, он вам сегодня много... A few words about Victor? I haven't known him for so long. After our first acquaintance in the Institute of Inorganic Chemistry, where he arrived with the report, I immediately drew attention to his technological impact. We had a good talk with him and agreed to cooperate, especially in the field of platinum metals. Многие вещи просто сначала поразили, и я сразу обратил внимание на его технологические, так сказать, вот, результаты. Мы с ним очень плодотворно там пообщались и договорились сотрудничать, особенно касаясь вот в области платиновых металлов, потому что это моя специализация в каком-то смысле. Я заведую лабораторией координационных соединений платиновых металлов, и тут уж я знаю довольно много. И вот та красота, that beauty and elegance with which it was created, all this technology, the separation of metals, of course, I believe that it's great. Victor gets in the classic sections of the separation technology of platinum metals. Виктор попадает в раздел классиков, так скажем, по технологии разделения платиновых металлов.